Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Вот каким образом интеллект связан со злостью? Казалось бы, ну да, человек там дурачок будет орать, будет топать ногами и проявлять эмоции. Но ведь, во-первых, это не всегда про дурачка, ну, иногда и про дурачка. А во-вторых, у интеллекта со злостью достаточно большая глубинная связь. Потому что злость, это отражение силы, это отражение наших психических способностей и возможностей, которые мы просто тупо похоронили. Похоронили, либо подавив и превратив в какую-то болезнь, либо выплеснув наружу и проявившись как дурачок и заработав себе кучу неприятных историй в ответ на этот выплеск. И даже, кстати, практика легализации чувств, что удивительно, людьми перевирается в то, что я тебе вылью свое дерьмо на голову, вместо того, чтобы записать на диктофон и послушать, и осознать, что это все я говорил сам себе. Это как, знаешь, практика, это как дети. А ты, а вот ты, а ты, а ты. Жопой нюхаешь цветы, да. Да, это все про эти дела. Но самое главное, что если мы разбираем подавленную злость и как выйти из боли человеку, из болезни, да и вообще из боли, можно даже душевной боли, неважно, мы обязательно придем к осознанию злости, и именно через это мы выходим в здоровье, в счастье, в любовь и так далее. Мы осознаем свою силу, свою целостность. Мы возвращаем свою силу себе. Мы возвращаем силы, мы возвращаем свой ресурс. Но самое главное, мы возвращаем интеллектуальный ресурс с одной стороны, а с другой стороны. Это же, человек же об этом не задумывается. Мы переключаем режим коллективного в режим управления. То есть коллективное всегда ставится как неосознаваемое, бессознательное. А тут мало того, что оно осознаваемое, оно полностью управляемое. Управляемое, да. И для этого не надо воевать, покупать, плетка, там, какие-то лозунги, Библии там, и все остальное. Для этого важно, чтобы твое сознание было развито. Полное управление внутри тебя, твоей реальностью. Только осознав злость. Ну, не только, потом еще и страх. Ну, это правда. Потому что, когда мы говорим о боли, мы говорим о страхе, мы говорим о злости. Ну, от этого тройничка не сбежите. Но, во всяком случае, два пункта уже будет: боль и злость. И это невероятно интересно. Интересно еще, как это все связано, видишь, с интеллектом и интеллектом тела. Смотри, еще мы пришли сюда с новыми инструментами для работы и с новой психотехнической базой. С новой старой, да? Да. Старой новой. И получается выхлоп совсем другой. А выхлоп другой, потому что мы поверили в себя, в свои силы, в свои возможности. Да, это так. Вера в себя определяет все. А она приходит только с опытом работы с людьми, с результатами, со всем остальным, с консультациями, с отработками, с проработками. Да, и опять-таки мы с тобой, вот действительно вера в себя, вера, да, растет сила. И опять-таки, насколько вот действительно мы видим, проводя сейчас консультации с детьми, тренируя детей своих, да, но согласись, что насколько мы, вот просто очевидным становится, наши зеркала, наши дети, они показывают быстрый рост. Быстрые изменения. Быстрые изменения, быстрые осознания в жизни. Они меняются на глазах. Да, меняются их психические способности. Вот смотри, даже, наверняка многие родители там говорят: о, я бы хотел, чтобы мой ребенок был счастлив, я там готов его отдать, чтобы он развивал там интуицию, я там в лучшие престижные школы Гарварда там отдам и так далее, это связи, это может ему вообще не пригодится. А вот если он будет просто счастливый, если он будет просто искренний, и если он будет просто чувствовать себя, будет разумный, то у него открыт весь мир, вся его реальность,
Вся информация в нем открыты такие источники знаний, которые не откроет ни один Гарвард. Это невероятная способность, но самое главное, это про счастье, про здоровье, про молодость, про все. Это информация внутри самого человека. Это невероятно. И сейчас вот во время тренировок с детьми я понимаю, что мы сделали правильный шаг, пойдя этим путем. Индивидуальная тренировка ребенка – это залог в здоровое будущее. Это вклад в наше здоровое будущее. Мы начали с аутизма, мы проложили дорогу из болезней в здоровье. И ты знаешь, смотреться в глаза аутизму постоянно не имеет смысла. Из аутизма может выйти любой человек, вот просто книги и курсы. Вот пройди весь путь, и ты выйдешь из аута, 100% выйдешь, вот гарантированно выйдешь. А развить здорового ребенка в Создателя, в Бога, вот это может не каждый. И это наш правильный подход, когда мы пошли. И заметь, мы прорабатывали злость в себе, осознавали силу в себе, а этот процесс запустился в наших детях, как в зеркале. Мы работали с собой, а наши дети начали нам отражать нас. И точно так же счастье и солнце входит каждое утро в дома. Если лучик солнца отразился в ребенке, он отразится и в родителе. Если он отразился в родителе, он отразится и в ребенке. Неважно, с кого начнется переотражение. Да, это так. Главное осознать, что ты создатель. Взять ответственность за свою жизнь на себя и стать искренним и настоящим. И все, больше ничего. Главное, чтобы ты знал, что ты посылаешь своему ребенку не ложь, а искренность, свет, счастье. Счастье. Да. Вообще невероятно. Вот сегодня прошел первый день курса. Злости, да. Злости. И смотри, сколько... Да прямо на курсе. Мы же когда готовили эту программу, мы-то в отработке мы не брали коллективную работу, мы индивидуально работали. И получается, что есть вещи, которые мы просто проскользили, как само собой разумеется. Но когда вот ты ловишь, что коллективное полностью настраивается на твою мысль, и твоя мысль будет определяющей, более того, мы-то в зеркале уже видим, как заговорили психологи языком инфодайвинга, как люди не говорят, где они взяли мысли, которые начал выражать вдруг Моргенштерн или там другие ребята. Вот периодически слушаешь и понимаешь, а вдруг благодарность пошла в политику. Вдруг ты вот это все замечаешь и понимаешь, вот оно. Окно Вертона поехало. Оно поехало в коллективное, потому что это коллективное становится управляемым, потому что осознается агрессия. Все. Человечество развивается. Агрессию может осознать абсолютно каждый человек. И не надо воевать, не надо убивать, ничего не надо. Эта сила может быть использована на молодости и здоровье. Вместо того, чтобы забрать эту молодость и здоровье у человека, а может вернуться к нему ресурсом. Точно так же может быть осознанно абсолютно все, что человек не хочет принимать. И тогда у человека появляется шанс поправиться даже при самых неизлечимых заболеваниях. Но это кусок пути, который человек должен пройти. Но человеку страшно смотреть в эту сторону. Кстати, да, это на самом деле и об этом же, что именно избавиться от заболевания. Вот согласись, что сегодняшнее осознание на курсе – это об этом. Да. И я знаю, что у нас обратная связь будет офигенная после этого курса. Оно даже просто после стримов у людей сознание на место становится. Без работы, без ничего. Просто у человека там озарение какое-то щелкнуло, а у него уже реальность меняется. А если ты еще и даешь ему возможность зачистки в психике, если еще он сам работает, то вообще тут это... Но наши последние программы, они реально, это программы создателя, это программы создающие. Это о силе, это о вере. Это возможности психики человека.
Мы пришли к вот этой возможностям, точке, и когда осознаешь Создателя в человеке, в самом себе. Угу. Мы все создаем своим сознанием. Вопрос, берем за это ответственность или нет. И насколько мы развиты для того, чтобы это воспринять. Кстати, очень классно на курсе «Злость» подсветилось. Да, не все сознания могут быть создающими. А какие они создающие? Чем больше в тебе эмоций наружу, тем меньше в тебе интеллекта, тем меньше твое сознание участвует в создании. Робот-автомат, который просто пукает эмоциями. И после этого, ох, я такая эмоциональная, такая, на самом деле ты дура, и все. Да, питаешь ресурсом. Ну, то есть ты свой ресурс расплескиваешь, и все просто. Никуда. А когда в тебе есть холодный разум, рассудок, тогда можно поговорить немножко о другом. Но это все надо осознать. Но это все об управлении, да, своей. Вот в моменте с собой, когда ты вдруг боль, возникает злость, да, и в этот момент надо уметь управлять. Хочешь управлять миром, научись управлять собой. Да. И никак иначе. Да. И это про курс «Подавленная злость и осознание боли». Или как он там называется? Я вот тоже не помню злость и неподавленная, по-моему. Про злость и про боль. Да. Проработка злости и вот. осознание боли. Да, классная программа. Ну, ты знаешь, завтрашний день. Хочется сейчас лечь спать, повторив последнюю практику. Для того, чтобы утром проснуться и с благодарностью создать следующий день. Да. Потому что понимаешь глубину и необходимость этого. И это невероятно. И тебя не надо уговаривать. Ну, сделай, твоя жизнь изменится. Это хочется сделать самому. Крылья. Вот эти крылья дают отработки и осознание. Когда ты осознаешь ресурсы, сила возвращается к тебе. Это про целостность. Да. Тебе не надо, чтобы тобой командовали. Ты все делаешь сам. Потому что тебе это хочется. Вот это про целостность и про силу. Твой интерес и твои желания, да? Твой интерес и твои желания.